Утро зимы стучится тебе ветром в двери. Вылезай из-под теплого одеяла ты посмелее. Пусть нежные робкие лучики щекочут тебя. Пусть будет сегодня улыбки и встречи. Пусть будет удача с тобой бок о бок всегда. Пусть будет путь твой, как утренний снег белый. Пусть ладится в твоих руках любое сложное дело. Пусть будет день сегодня запахом и рисок. Пусть будет счастье миг ощутимый близок, чтоб люди добрые встречались как можно чаще, чтоб проблемы не вырастали перед тобой, чтоб наполняли радость, любовь и успех твою чашу, чтоб с каждым днем на душе было все теплее и краше. Пусть всегда в твоем сердце живет мечта, и будет вокруг тебя лишь красота. Ты всех, кто обидел ненароком, извини, и всем, кого любишь сегодня, ты позвони. И улыбайся проблемам назло. Я пожелать спешу тебе шикарного настроения. Пусть сегодня тебя найдут приключения. Пусть все знакомые тебе искренне улыбаются. Пусть никакие беды сегодня тебя не касаются. Пусть только к счастью тебя ведут все дороги. Пусть придет зима, счастье в душе узор. Пусть снежинки тая весело на ресницах, а ты наслаждайся зимней искрящейся сказкой.